замечательный проект, который мне лично нравится не только качеством фотографическим всех этих изделий, но и тем, что сколько слоев смысла, содержательных уровней в нем заложено, поскольку здесь задействована история конструктивского замечательного памятника театра в драматическом городе Ростове и приемов фотографии, которые можно выводить к разным десятилетиям, к разным традициям, и ситуация в такой сугубо фотографической традиции, внутри традиции современного искусства, и перформанс, и субкультурные особенности творчества Сергея Сапожникова, которые во многом определили его облик. В общем, тут куча всего на самом деле. И этот пример такого сложного как бы собрания разных частей в одном творчестве, как бы в одном проекте, в одном импульсе, который был доведен сначала от некого перформанса по производству этого, потом съемки и, наконец, вот инсталляции в виде этих выставок. Ну, в общем, это некоторый феномен, который стоит внимания. Поэтому я, наверное, прежде всего хотел бы дать слово Ирине Кальдероне, которая как бы выступала куратором этого проекта и в своих текстах в каталоге замечательно писала о традиции, собственно говоря, авангардного конструктивистского искусства, русского искусства, и как это связано с этим проектом. Поэтому с удовольствием попросил бы ее рассказать о работе и как бы о смысле, ну, в общем, этого художественного месседжа. Thank you, and sorry if I don't speak Russian. And thank you for inviting me to this occasion. I'm really happy that I can be here with you, and I could see the second installment of this exhibition, which we started in Rostov-on-Don some time ago. The last exhibition was in April, but the process started much earlier than that. And when Sergei asked me to be involved in this project, I was really happy because I've been knowing Sergei since a long time, since we first worked together for a group show, which I curated in 2009 in Turin. And at that time, Sergei was really young. I mean, he's still very young, but it was really at the beginning, but his work, his research really shocked me when I first saw it as a very singular and original statement about photography. It was really in a conversation with the international current research on what an image, what a picture can be. And so I was really impressed by the way he could deal with a theory of photography and at the same time with a very strong relationship with the history of art of Russia. And here in this project, this is especially true because Sergei is really connecting to a tradition, to a history, through this iconic building of his hometown, which is the Drama Theater, and so this very important building of the constructivist era, an icon of its urban fabric. And at the same time, a building which went through a very long history, so changes, the war, and also the way humans change architecture, the way architecture lives through time, I would say, no? So his project is really about time and the way also photography can give shape, can offer a reflection on the changes through time, on the flow of time. His work is
so interesting because it's also a reflection on the way we can deal at the same time with the documentary impulse, so the need to document something, to give back an image of reality, you know, and at the same time the affirmation of an image in itself, its aesthetic value behind the realist impulse. And so in this work especially, I think this is a symbiotic equilibrium that he creates in its developing a continuous sustained ambiguity between what is true, what is fake, what is staged, also this metaphor of theater is recurring, and it's particularly relevant if we think about the topic, the subject matter of this series. His performative, his interest in performance is especially relevant in this project. As you can see from the pictures, is not only a performance which is acted by characters in the images, but it's a photographic performance. He's really acting out, what is a photographic act. You can see in it in the liveness of the images, in the changes of perspective, in the way it turns to different moods, to different codes, to the different views and relationship to traditions. So this is another aspect of the project which seems very relevant. And I think this is especially impressive in the way also he deals with the display of the images, the relationship that he creates between the different. Now it seems like different photographers made this wall in a way. So this is especially interesting, I think. And maybe I pass it on to Sergei, who can tell us a little bit more about this construction and the way the different codes are in dialogue on this wall. Да, спасибо, да, очень приятно было столько всего хорошего слушать о себе. Вот. Но я хотел бы рассказать тогда о том, как пришел к этому всему моделированию и почему кажется, что немножко разные, может быть, люди снимали, как заметила это Ирена. Вот. Дело в том, что сам театр имени Горького, который послужил отправной точкой и как бы неким памятником авангарда, с которого этот проект начался и появился его особый интерес, вот. Он, собственно, ну, как бы сейчас находится уже далеко не в том состоянии, в котором он был. И я, как коренной ростовчанин, в общем, давно знаком с этим местом, с детства туда ходил, много смотрел и, собственно, достаточно долго исследовал, ну, собственно, это произведение архитектуры. И вот, собственно, сняв, ну, вы здесь видите на выставке 4 этих работы, плюс вот там есть столы с полароидами, которые вы можете посмотреть, там больше про театр, понял, что как бы тут недостаточно мыслить историей того, что у меня получилось, и надо применить какое-то художественное мышление и воображать себя как бы создателем, может быть, этого места, или играть в человека, который хотел бы понять логику, по которой, собственно, создано было это уникальное произведение, да, архитектуры. И поскольку как бы в простонародье театр Горького назвали трактором, то мне пришло в голову начать моделировать некую инсталляцию, которая находится за городом в поле между Ростовом-на-Дону и Чалтарем. Это такое небольшое поселение. Вот. Собственно, забавно то, что театр, вернусь немножко назад, Горького был построен в 1935 году, и он соединял Ростов-на-Дону и Нахичевань-на-Дону. И его, собственно, первоначальная функция была объединить два населенных пункта и, собственно, нести в себе нагрузку на то, чтобы эти
как бы, собственно, населенные пункты между собой начинали общаться и коммуницировать. Вот, поэтому, как бы, собственно, есть исторические фотографии, когда это огромная громада, то есть этот театр огромен. В 35-м году как бы стоит посреди поля, ездят какие-то повозки с лошадьми, с деревянными какими-то такими прицепами. И выглядит это как фантастика какая-то. Вот. И я, в общем, подумал, что будет правильно пойти в поле и начать что-то моделировать с нуля. И, собственно, вот вы можете обратить внимание, за нами находится стенка, где очень много раз встречается кабина трактора. Ну, вообще это даже не кабина трактора, это кабина комбайна. Вот. И модель эта, по-моему, 28-го года, если я не ошибаюсь, она называлась «Немка». То есть она, в принципе, попадает в наш исторический контекст и как бы соответствует тому как бы механизму, да, то есть той модернизации, от которой, собственно, наверное, шло вдохновение архитекторов Шуко и Гильфрейха. Вот. И, собственно, я и вот мой ассистент Сурен начали моделировать эту ситуацию в поле, свозя туда какие-то материалы, находя что-то поблизости, привозя туда. И, в общем, где-то в течение, наверное, первого месяца у нас появилась некая конструкция. Вот там есть такая черно-белая фотография передо мной, вы, ну, потом посмотрите. Она как раз вот это очень хорошо отображает, что у нас получилось в начале. Вот. Но мы поняли, что как-то, наверное, просто конструкции будет мало, и поэтому подумали о том, что, наверное, если мы снимем какой-то несуществующий спектакль на ней, ну, то есть какой-то перформанс, да, то есть достаточно типичный, наверное, для того, чем я обычно занимаюсь, то будет интересно. И вот на этой большой панораме, которая находится за нами, вы видите, как это все развивалось. Да? То есть тут есть черно-белые фотографии, в которых снято все в манере некой как бы документальности. Да? Какие-то вот кадры с танцорами брейк-данса, которые отчасти напоминают, наверное, биомеханику Мирхольда. Это, кстати, мысль осенила впервые Ирену, когда мы с ней обсуждали этот проект. Потому что я на самом деле не совсем об этом думал, но потом понял, что это очень ценно и важно. Вот это первая точка нашего соприкосновения интеллектуального и понимания, что это очень важно. Вот. А дальше как бы мы, собственно, понимали, ну, возвращаясь к тому, как это получилось, что очень важно показать этот временной континуум, потому что как бы, когда Ирена рассказывала сейчас о театре, сколько жизней он прожил, как долго он реконструировался, уничтожался, менялись эпохи, менялась власть, там, менялись вкусы архитектурные, да, то я предположил, что очень ценным и важным будет тоже как бы создать такую историю, которая находится вот как раз на этой выставке, в которой все будет меняться. Поэтому вы здесь можете видеть зиму, ночь, день, лето. Люди появляются, люди исчезают. То есть это очень как бы метафорно, наверное, да, я так бы сказал. Вот. И то есть вот как бы здесь очень много таких акцентов, да, на разные состояния. И поэтому это тоже, вот как заметила Ирена, может быть, похоже, как будто это снимали разные люди. Ну, потому что проходил какой-то временной промежуток, мы посвятили этому 2013 год полностью. И то есть здесь есть зима 2013 года, позднее лето 2013 года, весна 2013 года. И то есть, конечно, это все менялось, да, и поэтому менялось и ощущение, и менялась позиция. Так же, как верно было замечено, я старался учитывать исторический контекст фотографий и в создании этой серии вкладывать какие-то смыслы, отсылающие к истории фотографии. Это там, то есть вот черно-белые фотографии, они напоминают, например, на мой взгляд, человека, которого могли прислать, например, там, из «Магнум фото» задокументировать какой-то спектакль. И вот он как бы в такой строгой манере снимает это в черно-белых картинках, как бы придавая этому такое звучание 60-х, такой, как бы, вот, да, такой рассвет, как бы там журнала «Life», там, например, и так далее. Вот. А потом, ну, знаете, фотография изменилась там в один момент. Ну, я не буду сейчас все рассказывать. И все пришли к цветной фотографии, потому что поняли, что документировать типа, уже в черно-белой как бы могут только избранные. А все издания начали работать с цветной там, после одного случая. Не буду рассказывать, какого, вы сами почитаете. Это интересно. Такой юмор из истории фотографии. И, собственно, да, мы вот тут видим разные версии, как бы, допустим, белых фотографий. Это зима, да. И снято вот как бы со снегом, то есть это все снято на аналог, это пленка, здесь нет никакого фотомонтажа абсолютно,
Ну и вот как бы тут я проверял себя, в общем, на какую-то такую стойкость, как работать на морозе. Вот. А дальше, поскольку мы моделировали эту ситуацию, то можно найти такую некую связь, собственно, с развитием фотографии, в частности, явлением таким, как picture generation, когда, собственно, фотографы начали в какой-то момент трансформировать реальность, создавать ее настолько искусственно, использовать свет, использовать какие-то ракурсы, там, как-то моделировать ее. И, в общем, я тоже как бы пошел по этому пути. И здесь использовано много света, использовано много всяких приборов. И вы видите тут разные примеры там, того, что что-то поднято краном, например, специально, и в реальности эта конструкция никогда не существовала. Что-то, наоборот, снято с вышки, потому что как бы с той точки нельзя было снять. Ну, в тот момент. Сейчас уже, конечно, да, появились эти все летающие гаджеты современные. Но в 2013 году это была роскошь, поэтому пришлось, да, подниматься краном. Вот. Ну и, в общем, вот это такой какой-то фриз, какая-то такая история, как бы, может быть, даже отсылающая нас и как к театру, так и к кино. Вот. Ну, наверное, дальше вот я дам слово вот Ирине, может, она расскажет, что она думает об этом. I think what's very clear from what he said is his incredible knowledge about the history of photography and all the references, the richness of his references, and he knows his tool very well. And what I find especially important is the way he, Sergei, retains this medium specificity. So photography as a medium is always at the center of his research, of his reflection. But the way he does that, the way he develops that research, is engaging with all these other media, with all these other languages. So it's about installation, because there's always an act of construction at the beginning of his process. He builds something that then he will photograph. But then there is not, in most of his work, there is not reality as such. There's something that he creates for him to photograph. So a reality that he builds in order to create a possible relationship. And then there is, as we said, performance. So there are people acting on that. There is the issue of an event happening in front of the camera and for the camera. So there is also this relationship between the event happening and the photograph that creates a frozen moment. No, it's especially interesting for me this the origin of his of the performance aspect of his work in that it has a relationship with the underground scene, as he told me, and all these subcultures and especially skateboard. So it's not about just high art and choreography and dance. I mean, and Meyerhold and also that tradition, but it mixes with subcultures, and so the tricks and poses, the frozen moment where the performer stops, and it's interesting the way this replicates the act of shooting. Shooting also means killing, in a way. So it kills the moment because he wants to stop it in order to create an image. So to retain that image means also to stop time and freeze it. So it's interesting that he's taking a performative practice which is already based in this stopped motion. And then there's, of course, a reference to picture making and painting, and you can see it very well in the painterly quality of the way he works with color and composition. So there's all this other genre which
in this case are also complemented by a reference to the history of architecture, which is the subject matter, but it's also a very strong character and presence in this project, as well as theater, as Sergei just mentioned, the history also of constructive experiments in theater. And there's especially one image I made reference to in my essay, which is the experiments of the constructivists who were collaborating with Meyerhold, like Popova, who built this set for a play. And this set was a machine. And this machine was very important in that it set the way the actor and the way the play would develop. So is this machinery, is construction, which would influence the development of the play. So in this very strong relationship between the dramaturgy, the mise-en-scene, the scenography, and the acting, is this notion of a total work of art, which I think this project of Sergei makes reference to. And at the same time, it keeps on saying that photography is at the very center of this work. So this dialectics between the medium specificity and the impulse towards the total work of art, I think is very relevant in his work. But I'd like to hear also your opinion about this. Нет, я не думаю, что это очень... далекая европейская точка зрения, вполне, по-моему, все логично и, по-моему, вполне как-то релевантно описывает все процессы, которые происходили вокруг этого проекта, как я себе представляю со стороны. А мне тут еще в связи с этим нравится, как это все работает, потому что многочастность и сложность проекта всегда подразумевает, что ну, по крайней мере, в зрительском сознании, что художник — это какой-то гений, такой очень умный, который все это предусматривает, просчитывает все ходы, все совпадения, все эти точки, как одно в другое переходит. В результате получается вот тот самое тотальное произведение искусства «Гезамкунстверк», о котором, собственно, Ирена сейчас и говорила. Это, конечно, ну, это как бы обычный такой сценарий взаимного комплиментов, который существует между искусствоведами и художниками. На самом деле, по-моему, как бы процесс творчества работает каким-то другим образом. А мне кажется, что в данном случае он еще завязан, как опять же говорила Ирена, на специфику медиума, который называется фотографией, и в частности на то, что это как бы одновременно вот средство документирования, то есть как бы отпечаток реальности и некоторый одновременно образ. И вот эти вещи, как бы, они так впечатаны одно в другое. И поэтому это постоянно такой тотальный обман и галлюцинация. Мы видим реальность, мы видим вроде как бы ее в некоторых как бы максимальных для данного аппарата подробностях, и в то же время мы видим, что это как бы тотальный вымысел. И, видимо, как бы когда вот это все происходит, да еще происходит целый год, да еще складывается такую хронологическую серию, начинает работать друг на друга, да еще завязано на прошлое, на перформанс, на совпадение с как бы вот этими замороженными моментами в брейк-дэнсе, и в каком-то опыте, и когда количество переходит в качество, это начинает работать само по себе. Мне так кажется, у меня такое предположение. Вот. И в результате у вас получается некоторое вот такое псевдокино, не знаю, хотя это не кино, или псевдофреска, как бы такое оформление, ну, не храма, естественно, но вот некоторого вот этого храма Гезамткунстверка, где вот как бы вы увидите массу совпадений, массу интересных, значит, вот вещей. При том, что фотография как документ, конечно, работает, но вот в том же... И она логично работает, потому что изначально в основе лежит исторический объект. Как бы фотография сохраняет вид этого объекта. Но на самом деле сохраняет она, если мы видим, как бы посмотрим, весьма специфически. В некоторых ракурсах такие как бы квази-конструктивистских и, в общем, с теми цветовыми искажениями в сторону искусства, в сторону картины, в сторону живописи, которые к документальности уже не имеют мало отношения. Как бы все вот процессы, все совпадения, они связаны между собой вот, ну, таким образом. Как бы. Они
как бы повторяют, отражают друг друга, как фотографии, но в то же время резко преображают. Это такая реставрация преображения, реставрация превращения во что-то другое. В этом смысле как бы это очень интересный проект, поскольку вот как бы он такой интенсивный, многослойный, и мы видим, как многократно работает вот эта история. И она как бы... Ну вот здесь, по-моему, мы же знаем, что есть такая проблема, ну для тех, кто связан с этой проблематикой, как традиция фотографии, традиция современного искусства. Это вроде фотография как медиум входит в современное искусство, но при этом это отдельная традиция, как бы блюдущая свою автономность, во-первых, а во-вторых, ну, в общем, не следующая тем трендам и тем модам, которые существуют в современном искусстве. Здесь каким-то удивительным образом это как бы все сходится и слипается. И работает одна, как бы обе эти половинки работают одна на другую. Вот мне хотелось бы, чтобы мои коллеги прокомментировали мои тут вот этот вот измышление, вот, и поделились своими соображениями, может быть, по этому поводу. Yeah, this is an old question, vexata questio, as they say in Latin. That is, you know, when photography is art. No, because we have a notion of, as we say sometimes, photography. there is, you know, this notion of a photography which deals only with its own rule and it knows exactly what it is, and it's autonomous, as you say, with its own, also with its own system. No, because it's also a question of a circulation. Of the images. For example, he mentioned before Life magazine. I mean, photography also is an autonomous field, has a very strong relationship with publishing, you know, with documenting reality, also for a, you know, communication, for information. So in that case, photography is also meant as a tool for informing. So I deliver, no, a representation of reality because it has a very strong content. At the same time, as Hubert Damisch would say, photography aspires to art when it questions its essence and historical role. So when it puts, you know, when the essence of photography as a tool to represent reality is put under question. So I would say that in that case, we really turn towards art as a, and of course, as we consider, I mean, as we would define it more specifically, towards an art which is conceptually oriented, you know. An art that is questioning its own rules, its codes, and the way it's built. I think that is something that Sergei looks a lot to. So a turn in photography which happened around the 70s when photography really questioned its relationship to reality, to documentation, and really put forward its constructed nature. Highlighting that any image is, any photographic image is constructed, even the most straight, even the one that we feel like is, like a mirror of reality, a perfect mirror of reality. There is a lot of construction there, you know, there are a lot of choices, of course. There is a person behind the camera. It's not just mechanical reproduction of reality. And a whole generation of artists, starting from the 70s, really started to question that ideology and created works that in different way highlighted the constructed nature of photographic image. And I think that really Sergei works in that tradition with a strong reference to that tradition. Да, я абсолютно с этим согласен, но тут я бы еще увлекся, наверное, такой
в русском понимании некой проблемы, как мне кажется, это то, что в этом проекте, ну, я заметил такую еще связь для себя тоже, это такой крайний индивидуализм отчасти, с другой стороны, такое наблюдение про русское искусство, что когда мы сейчас приходим в Третьяковскую галерею, да, то мы заходим в зал, где находится Татлин, и видим сначала фотографии, под которыми есть подпись, что это типа оригинальные работы. А потом мы видим уже его, собственно, объекты, под которые написано то, что типа это реконструировано с фотографией, и мы должны поверить в то, что это как бы типа предмет реальности. И вот сейчас тоже идет выставка Александра Родченко в мультимедийном музее в Москве, да, и вот сегодня заходил туда, и там тоже есть работа Родченко, где написано «Реконструкция с фотографией и какой-то объект», и там типа какая-то фотография, типа как это было. И у них такая вот суперколоссальная разница, как это было. И меня всегда, в общем, поскольку я очень люблю музеи ходить, всегда, в общем, вызывало это такой какой-то восторг смотреть все эти реконструкции. Вот. Ну и мы прекрасно все, наверное, знаем, что в истории русского авангарда произошло примерно то же самое в целом все, да, что у нас есть там книги по братьям Стейнбергам, есть там книги по авангардным идеям, там, например, Георгия Крутикова, там, и вообще масса каких-то исследований, которые остались, в принципе, только на бумаге. И периодически проходят какие-то реконструкции, какие-то выставки. Вот сейчас там Третьяковская галерея реконструировала там комнату Родченко рабочую, которая вот теперь представлены перед нами. И, в общем, я так как бы как художник, в общем, подумал о том, что когда я это все буду фотографировать, то, наверное, ну, это еще я рассказываю о том, почему я фотографию выбрал, в принципе, как носитель для того, чтобы делать современное искусство, наверное. Вот, мне показалось, что это очень такая забавная, ироничная шутка все фотографировать. Мало ли, может, потом восстановят. Это первое. А второе, то, что мне показалось достаточно как бы забавным, что, вот как, собственно, говорила Владимир и Ирена, что как бы вот эта индивидуальность, как это сделано и как это снято, да, это настолько как бы сложный механизм, имеющий массу каких-то технических сторон, профессиональных сторон и так далее, что здесь можно вообще запутаться даже в самом простой фотографии, там, я не знаю, стола или стула, потому что все мы знаем, что есть понятие о фокусном расстоянии объективов, о форматах камер и так далее. Но я не буду в это уходить, чтобы вас не запутывать, а продолжу то, что, собственно, моделируя вот эти несостоявшиеся, так сказать, идеи, и потом впоследствии вместе с Ареной выбирая фотографии, да, когда мы уже поняли, что мы будем делать эту выставку, потому что материала у нас было намного больше, и мы очень долго его выбирали. Вот. Мы поняли, что очень важно было как бы создать такую еще часть, которая была бы вообще про фантастику какую-то. Да? И вот за вами находятся две стены крайние, где как бы рядом с водой происходит какое-то действие. И то есть это вот такая как бы финальная часть, а с другой стороны такая третья сторона этой выставки, где как бы уже нет привязки к театру напрямую, да, и как бы проект уже начинает жить как бы своей жизнью. Вот, и мы как бы предлагаем такую историю, что это вот декорация на воде, где люди могли бы сами что-то делать и играть. И то есть у нас есть такой как бы выход, да, в такую мечту, может быть, да, что когда-нибудь театр перебазируется в озеро, например, и люди будут приезжать туда купаться, играть там как-то между собой и наслаждаться этим. Ну вот, да, я вот такой вот решил момент. И шаг такой в сторону вот как раз современного искусства, что это такой уже совсем вымысел и совсем фантастика. И вот мне кажется, это, наверное, роднит это с современной фотографией. Ну, не знаю, это мое всего лишь мнение. А мы тут вот разговариваем непрерывно. Может, у кого-то есть свои соображения, вопросы в зале, которые бы сделали нашу дискуссию такой интерактивной? Отлично. А вы не могли бы вот конкретно по этому снимку рассказать символику вот этих ярких, как они называются, матрасов, дерева и весны? Что это? Ну, это как раз вот начало того мышления, когда мы вышли за пределы трактора и подумали просто какой-то
новой такой декорации, отсылающей нас отчасти к конструктивизму, ищущей какие-то новые формальные решения и также поддерживающей какие-то идеи Мирхольда о том, что театр когда-нибудь будет на улице, и все могут сами там, собственно, быть актерами, и не обязательно этому учиться. Здесь, на этом снимке, вы видите как раз отчетливую ситуацию, где моделируется абсолютно такая фотографическая история, потому что это все поднято краном. И если вы обратите внимание, то внизу есть такой маленький фрагмент железки там под матрасами, и вверху железо, а дерево находится посередине. И так уже в реальности не бывает. Поэтому это как бы было поднято просто как гирлянда краном, а меня точно так же как бы краном другим, ну, в виде выносной такой, как это называется, ну, в общем, вы поняли, да, такая кабинка, там люлька, меня так вынесли над водой, я это сфотографировал. Ну, то есть это такой несуществующий ракурс и несуществующее действие. Но тут как бы я старался проникнуться максимально каким-то настроением, то есть мы ждали специально заката, вы видите, там такой красивый там желтый лесок, там как бы, вот, там вода, там как бы все колышется. Ну, то есть типа это такое мое предложение, типа призвать всех в такую вот реальность. Но это абсолютная фальсификация. Спасибо. Еще? Сергей, существует мнение о том, что искусство, которое сегодня, которое тогда, когда бы оно ни было, это отражение того, что происходит сегодня. Вот что отражается в ваших работах? Моих состояние скорее общества, социума, так или иначе художник говорит своими работами об этом обществе. Что вы говорите своими работами? Ну, я говорю, наверное, об утрате, с такой как бы самоиронией, попыткой как бы пойти дальше. Спасибо. Maybe I can ask a question to Sergei. Which is partly related to what you just asked, because I think it's also a relevant point to ask about the way you relate to the history of Russian art, and in particular to constructivism, which is one of the subject matters to this project. As you mentioned, and there is a very direct reference to the practice of some constructivist artists. There is a reference that we shared about these photographs that you were mentioning. So an iconography, you know, which relates to the first exhibitions of the constructivists, which is quoted by some of these structures that is building. So my question is about your relationship to this history in terms of your also, I would say, you know, your irony in a way. I mean, it's not ironic towards that episode, that important episode in the history of art, but still, I mean, in that artistic program, there was such a strong commitment in terms of social and political relationship towards reality. I mean, they were very serious, you know. You would read also their discussions and programs, and they were very strongly arguing again, I mean, around the need for the work of art to find its place into society. And at the same time, here I can see like a reference to that ideas. But I wonder what you feel like in terms of that program. I have my idea of what you mean, but I want to hear it from you. Да, ну я рад, что я об этом скажу, потому что я мог забыть. Вот. Дело в том, что конструктивисты очень скептично относились к фотографии, и для них это был всего лишь предмет документалистики. И фотографию они как
суперсерьезный носитель не воспринимали никогда. И когда я говорю о самоиронии, ну вот это такая отсылка к вашему вопросу, то я подразумеваю, что я потратил очень много времени на то, чтобы это реконструировать, создать эту ситуацию именно для фотографии и таким образом через много как бы лет, да, показать, что да, в общем-то и фотографии это все может существовать, и что, может быть, они все-таки ошибались, что фотография ничего не может. И самое страшное и злая шутка, которая с ними произошла, что только в основном фотографии их работы сохранились, в частности Стенбергов, в частности Родченко, каких-то конструкций, если мы говорим о них, да, в частности Татлин и так далее. И как бы и это касается практически всех архитекторов в виде эскизов и прочего. И просто тот политический строй, то время, когда это было, да, подразумевало эти глобальные перемены. Но как бы вот, все развернулось-то. Ну, это про историю искусства. Тут все завязано на истории искусства, на истории фотографии, ее попытки стать самостоятельным каким-то инструментом, да, и как бы, в общем, я как художник исследую ее, собственно, политическую сторону, да, то есть политика здесь, может ли фотография полноценно существовать в связи с этим. Как показывают сейчас исторические музеи, архивы и, собственно, ведущие какие-то институции, да, то фотография становится одним из центральных предметов для реконструкции, и благодаря ей как бы современный зритель может увидеть какое-то действие. И давайте не забывать, что в тот момент, когда все театралы, архитекторы мечтали и думали, да, у них не было этих возможностей так документировать или так серьезно к этому относиться или создавать эту действительность. И в этом проекте очень важно, что я попробую, ну, как я для себя это считаю важным, да, может, для кого-то нет, я не знаю, вот, важным, что здесь создана эта действительность, ее можно реально увидеть, и зритель, как бы, может погрузиться в этот мир и посмотреть на него, как бы, не через, типа, а, мы тут в кавычках придумали, а, как бы, в реальности, где все сделано по-честному, размер один к одному, это все существовало, да, только ради фотографии, но тем не менее. Хотела уточнить, просто спросить, нам интересно. Ирина нам рассказывала про то, как ты работаешь с субкультурами, которые присутствуют в Ростове, в частности, со стрит-артом. И как бы это не холодный анализ этих субкультур, это не пустой символизм, это какое-то очень живое, личное что-то. Вот откуда оно рождается и как оно связано с другими работами, которые, возможно, мы не видим здесь, и связано ли оно с будущими работами? Ну, связано это напрямую, потому что я сам вышел из субкультуры и вообще искусством начал интересоваться после того, как занимался много лет вандализмом, был графитчиком. Так получилось, что мы создали в Ростове такую команду, как бы, в общем, радикальную, все портили. Вот. А нас как-то раз мэр даже по телевизору сказал, что нас надо найти. После чего как-то я, в общем, через время пересмотрел свои взгляды. И сейчас очень с большим скептизмом отношусь к вандалам. Но тогда когда-то мне это нравилось. Поэтому в моей жизни как-то все время происходят изменения. Вот. А фотографией я на самом деле также увлекся, поскольку я занимался сначала вообще брейк-дансом тоже, да, потом сломал два раза ноги, что-то лежал, в общем, в больнице, делать нечего было все лето. Вот. Я еще в школе учился. Мне очень грустно было, что все гуляют, а я не могу. Я книжки читать начал. Вот как, видите, может в жизни так измениться. Да? Начал думать, может рисовать надо. Это еще перед граффити было. Да? Вот. Потом что-то я понял, что граффити мы вот рисуем как вандал, а никто нас не фотографирует, это все закрашивают. Я понял, что надо теперь фотографии учиться, чтобы самому все документировать. Поэтому у меня как бы, да, такая судьба человека, который вот все постепенно понимал, что чего-то не хватает, и надо это как-то дополнять. Поскольку обычно никто не умеет, приходится учиться самому. Вот поэтому все эти субкультуры лежат в основе того, что на самом деле на этих снимках вот Альберт Погорелкин, собственно, Саша Кислов и Валерия, наша подружка, да, и, в общем, мы как бы вот с Альбертом и Сашей как бы вместе выросли, там, с 13-14 лет как раз всем этим интересовались, просто
как субкультура имеет такой интересный момент, что, как я вам про граффити рассказывал, да, она имеет очень ограниченный срок времени. Человек как бы взрослеет и понимает, что это глупость, и что этим, наверное, не стоит заниматься. Ну, хотя есть исключения, я не буду о них. Вот. И поскольку как бы этот опыт у нас есть, ну, мы вот решили его аккумулировать в искусство. Вот так. Спасибо. Может быть, какие-то еще вопросы? Сергей. Да. Да, я хотел спросить все-таки о том, что составляет, что главный предмет проекта. Мой вопрос связан со следующим рассуждением. Ваш рассказ о инициативе, да, о художественном высказывании строится основывается на истории здания, да, театра, драматического театра. И моделирование ситуации, о которой ты, Сереж, говоришь, это моделирование чего? Ситуации, которая что составляет? Это некая биография жизни или жизни этого архитектурного строения? Должны ли мы установить какую-то непосредственную взаимосвязь между тем, той временной длительностью, временной протяженностью, которую видим в твоем проекте, и историей этого здания, либо прямой взаимосвязи нет. И я позволю сразу добавлю, является ли все-таки разговор о конкретном сооружении, да, архитектурном памятнике, все-таки главным предметом разговора, который ты ведешь в этом проекте, либо же за вот этим главным героем стоит нечто, может быть, большее, настроенческое, эмоциональное, то есть некое переживание, такое надрывное, напряженное самой категории времени, то есть категории времени как таковой, которая, конечно, приводит нас к мысли о смерти. И мысли, которая в данном случае любопытна, действительно очень выразительно предстает, как все, конечно, все конечно, да, все в конце концов обречено на забвение, и масштабные глобальные какие-то свидетельства идеологии и утопической идеологии и частные художественные инициативы. Не, ну мне кажется, что все веселее, на самом деле, не знаю, я в этом праздник какой-то вижу, если честно. Вот. Если выставка называется «За драма машину», это не значит, что это драма, такая трагедия, мы плачем, хотим умереть. Нет. Театр Горького здесь служит как бы отсылом просто к моему родному городу. Вот. И поскольку я как бы там родился, вырос и провел большую часть своей жизни, то, конечно, его судьба мне была интересна. Да? Но если говорить серьезно, то как бы, в принципе, в России очень много театров и других, да, с которыми произошло все то же самое. В принципе, так если по-честному, то со всеми авангардными какими-то идеями, да, сейчас произошло какое-то изменение. Да. Но здесь как бы важен вопрос о том, что я как современный художник, я надеюсь, могу себя так назвать, пытаюсь мыслить дальше. А для того, чтобы мыслить дальше, я иду через те знания и ту историю, которая связывает меня с моей страной, с теми местами, где я вырос и, собственно, формировался. И мне кажется, что каждый из нас очень хорошо понимает те города или те места, или те какие-то здания, да, с которыми его что-то связывает с раннего детства. И как бы здесь скорее идет вопрос не сколько ностальгии, сколько попытки понять мышление. И эта выставка скорее о мышлении и попытке преодолеть некий барьер, некий стоп, потому что он в какой-то момент в России, к сожалению, произошел. И мы все прекрасно знаем, что наш авангард в какой-то степени захлебнулся, да, и потом произошли политические, к сожалению, изменения, приведшие к тому, что искусство вообще выбрало другой курс. А сейчас, спустя время, да, ну, мне кажется, что можно размышлять о том языке, да, который у нас был заложен, там, например, 100 лет назад. И я скорее пытаюсь апеллировать к этому языку как к истории искусства и идти дальше.
создавать совершенно другой язык, другие обстоятельства. И, как я говорил ранее, например, анализировать то, что если конструктивисты, там, в кавычках авангардисты, не воспринимали фотографию всерьез, потому что не считали ее отдельным носителем, а для них это был всего лишь документ, то сейчас фотография уже какое-то время, как мне кажется, особенно в мировой практике, вот я думаю, может быть, Ирена дополнит меня на этот счет, чтобы был более развернутый ответ, принимает на себя полноценный выбор многих выставок. И здесь как бы вот важно думать о собственной технике того, что ее можно тоже использовать как месседж. И вот мне кажется, что это история об этом. Сереж, я прошу прощения, я хотел добавить, что, конечно, мой вопрос возник не случайно, и в сегодняшнем разговоре ты неоднократно говорил об чувстве утраты, да, о приходящей природе материального и желании его как раз сохранить с помощью специфики, да, специфического медиума, да, медиума фотографии. И я хотел еще раз, может быть, повторить вопрос, который мне кажется очень интересным. Это все-таки вопрос о моделировании ситуации. Вот это, да, это, когда ты говоришь о моделировании ситуации, что под ситуацией в данном случае понимается? То есть это какое-то событие, это какое-то происшествие, это настроение, атмосфера или что-то иное? Ну, это какое-то внутреннее переосмысление, которое приходит благодаря какому-то длительному изучению материала. Это как бы связано, мне кажется, с каждым художником, как бы, который исследует что-то, да, и чем-то долго занимается. То есть он нарабатывает какой-то материал, в конечном итоге приводящий его к высказыванию, да, то есть к выставке или серии. В данном случае как бы перед этой выставкой существовала масса другого материала, который постепенно шел к ней, да. И, собственно, здесь, ну, я скорее думаю о том, что, ну, как даже, ну, то есть, если говорить о слове утрата, да, то мне как бы кажется, что мы утратили, к сожалению, ту возможность, которую видели авангардисты, да, то есть ту архитектуру, те передовые какие-то видения, да, площадок общественных, собственно, театров, да, и остальных построек, как и, собственно, искусство. Ну вот мы его, к сожалению, утратили, и как бы вот сейчас вот мы можем думать о нем, можем не думать. Но как бы здесь нет такой, в принципе, сильной трагедии. Мир как бы проживет без этого искусства. Это как бы выбор каждого человека вообще. То есть можно вообще этим и не интересоваться, и прожить счастливую жизнь. Вот. Но я бы, наверное, вот из того, что мне приходит в голову, добавил, что как, ну, то есть вот изменился там, в принципе, какой-то политический курс от этого. Ну, да, ну, то есть вот, художнику это интересно, он там подумал, ну, как бы хочется этим позаниматься. Ну, потратил на это время. Почему нет? По-моему, весело. Можно я еще добавлю на эту тему? А, вы знаете, ну, это моя точка зрения, конечно. У Сергея может это отличаться. Мне кажется, что просто когда вы говорите о моделировании, то имеете в виду как бы как некую исходную модель, некий научный процесс реконструкции, там, логического мышления, где, как бы выведение каких-то выводов и так далее. Но здесь же мы имеем совершенно другой тип отношения к исходному продукту и получения из него абсолютно какого-то нового результата. Речь скорее о не реконструкции, а о некоторых трансформациях, о некотором стимуле, который вызывает ну, произведение прошлого, скажем. И действие по аналогии, которое превращается в действие как бы абсолютно другого типа. Мы видим, как с одной стороны идут отсылки к конкретному, значит, драматическому театру, с другой стороны, уже в названии мы видим, как тут происходит раздвоение, как бы как это драма-машина и как бы это драма-машина одновременно. Это отсылка как бы к музыке определенного типа и отсылка к некому памятнику, что важно, находящемуся в городе, в котором человек живет. И в этом смысле как бы это действительно праздник. Речь не о смерти, а о реставрации, как бы консервации, а преображение и превращение в некоторое современное состояние. И это, по-моему, самое ну, нормальное и всегда как бы самое позитивное, что всегда происходило в искусстве, это как бы такое вот
ну, с одной стороны, не научное, конечно, не строгое, конечно, ну, безобразное отношение, конечно, к памятникам прошлого, с другой стороны, именно это и есть творческое отношение, которое дает следующую эпоху, а не скучное повторение. Вот, наверное, как-то вот в этом смысле. И продолжая эту мысль, я хотел еще, может быть, спросить или предложить двух слов сказать, что после этого же проекта у тебя были какие-то и другие, где произошла очередная трансформация уже твоя, и как бы довольно неожиданный разворот по отношению к документальности фотографии и ее отношению как бы, вот, с художественным образом. Может, расскажешь в этом смысле, это будет как бы, ну, как бы еще иллюстрировать с другой стороны все. Ну да, я думаю, что вполне, но мне кажется, может быть, вот по поводу вопроса Алексеева скажет что-то Ирена, нет? По поводу вот, собственно, истории того, что мы что-то реставрируем, реконструируем, и думаем ли мы о смерти в нашей истории, вот как вопрос такой. Что ты думаешь об этом? But I think that what's interesting about this project is that it's not nostalgic at all. There is a whole you know, practice also related to the documentation of ruins, also ruins of modernism. There's a lot of artists also in Europe and so that are watching, you know, like the experiments and failed utopias of modernism, and they have a nostalgic attitude toward that. At the same time, there's also quite a successful production nowadays of photographic documents of the ruins of modernism, like the material ruins of modernism. And so they are documenting in a spectacular way, you know, all the ruins, all the failures, all the trash left over by these huge utopias. And there's a, you know, a voyeuristic gaze toward destruction. And I found especially interesting that Sergei didn't go that way at all. Even if, I mean, in the building, you could take a look at that also and see. But I think what was inspiring for him in this specific building is that it has always lived in a borderline space. I mean, this building was realized towards the end of the constructivist age. It was already on the verge of becoming something else. And in fact, it is sort of an hybrid towards the, you know, like the return to order, and which came in the 30s. So the return to neoclassicism. So it's really eclectic in a way. It's, you know, it's including in it. And it was like that from the start when it was built. It was already, you know, like this strange mixture of avant-garde and return to order. And of course, I mean, this reference to classicist aesthetics. So, and it changed through time. As you may know, I mean, the building was completely destructed during the war. And it was rebuilt, with a similar shape, but with some difference, structural difference. So in a way, I would say there was nothing to be nostalgic about. This place has always been in flux, you know, changing, not dying, but changing through time. And I think the lesson, the inspiration for the artist to be to work with this subject matter was about these changes. I mean, this being always moving forward. That's what he mentioned. I think it's we called it drama machine also because it's still in motion in a way. No, it's still
producing new images, new thoughts, and this is something incredible in a way. I mean, it's producing new artworks, of course, as an inspiration, but at the same time, it's like the drama machine is still moving on and is still going on. So I don't think it's I don't think it's about loss, but it's about a new production. Да, мне кажется, ну я абсолютно согласен с тобой, вот, но про влияние, и как раз вот возвращаясь к тому, о чем спросил Владимир меня, то да, я как бы после этого, ну это немножко забегая дальше, да, то есть после этого проекта все-таки я попал под влияние совершенно другой фотографии. И исходя из того, что вот проект как бы Drama Machine задал мне этот вопрос, вот Алексей тоже у нас спросил это, вот, я все-таки увлекся как бы определенной другой типовой съемкой, которую как бы можно так абстрактно, ну даже не абстрактно, а очень просто назвать как новая топография. И, собственно, начал изучать Ростов в принципе, потому что вокруг театра существует много старых районов, они сейчас сносятся, перестраиваются, меняются. И поскольку, как бы, в общем, я так по ним иногда прогуливаюсь, то сейчас я начал заниматься еще и другой фотографией, тоже такой неожиданный поворот. Ну, об этом, наверное, как бы надо в какой-то другой истории рассказывать. Но я к тому, что все меняется все время. Спасибо. Если ни у кого нет что сказать или спросить, есть, отлично. Значит, мы еще не заканчиваем. Ну, может, это будет последний вопрос, не знаю. Я хотела спросить про твой интерес к перформансу, потому что, несмотря на как бы очевидную динамику в фотографиях и перформеров, которые участвуют в съемке, и создание ситуаций, которые ты конструируешь специально для съемки, в любом случае зритель воспринимает выхваченный момент во времени, то есть как бы ситуацию и определенный момент, в котором нету все-таки продолжительности. При этом я знаю, что у тебя есть определенный интерес к перформансу, как бы как действию во времени. Вот что это, то есть это какая-то очередная трансформация от вот этих моментов и некой раскадровки к соединению все-таки вот этой, как бы к созданию вот этой длительности в работах. Вот расскажи, пожалуйста, об этом. Ну, я думаю, что тут просто можно выйти за рамки этого проекта, но начну с этого проекта, потому что это будет правильно и корректно. В этой истории как бы встречаются фотографии, на самом деле, которые очень близки по действиям. Вот, например, там, ну, в самом начале можно увидеть, как бы, как в кино меняются планы, там крупнее дальше, чуть левее, чуть правее. И, собственно, вообще, ну, структура вот этого фриза, как и, в принципе, всех остальных, построена на том, что все-таки присутствует какой-то эффект смещения во времени и смещения моделей. Собственно, вот на этой стене видна конструкция, как человек там стоит, меняется, там, куда-то уползает, еще что-то. Просто тут стоит другой момент, что перформанс — это как бы отдельная история в принципе, да, то есть поскольку я все-таки пытаюсь в этой истории, в этой выставке все-таки концентрироваться на фотографии, то я понимаю, что здесь очень важно соблюдать некую ритмику, да, и вот, собственно, все эти стены, как они развешаны, можно обратить внимание на развеску и как бы на смысловую нагрузку, которую это как бы дает, да, они как бы работают вот с этим временным фактором и работают с этим выбором мгновения, да. Вот, но опять же, просто здесь стоит вопрос о фотографии, о каком-то действии, да, которое вот произойдет или уже произошло, или которое вообще никогда не произойдет. Это касается этой выставки. Если выходить за рамки этой выставки, то можно сказать о том, что вот недавно, собственно, в прошлом году, да, была выставка в Whitechapel Gallery групповая, которая называлась «Кабаре культуры», и там впервые, собственно, был показан перформанс живой и фотографии вместе. Что было важно? Потому что всегда меня все спрашивают, как проходит процесс съемок, как вообще это все выглядит и так далее.
И вот как бы там был такой очень важный нюанс, что в галерее были построены инсталляции, которые все зрители могли созерцать, придя как бы в кабаре. Вот. И в момент как бы нашего, условно говоря, перформанса было показано слайд-шоу на стене, и, собственно, перед этим было живое выступление танцора. Вот. И было некое музыкальное сопровождение. Ну, вкратце, извините, что отвлекся от выставки нашей, перейду к этой истории. Что было важным? Люди, как бы их реакция на этот живой перформанс и танец была следующей, что за 3 минуты, там, ну, там где-то 3-5 минут это было, человек не успевает сфокусироваться на эстетике, что это. Да? То есть он видит это явление, и это явление для него сразу же исчезает. А когда он начинает смотреть это слайд-шоу вслед за перформансом и понимать, что это снято здесь, он понимает это не сразу, потому что ну, есть какая-то авторская все-таки манера, умение работать со светом, с пластикой, с формой и так далее. И, то есть я видел реакцию людей, которые не сразу понимали, что это снято вот рядом с ними и что они сейчас сидят на месте съемок. Вот. Это тоже такое чудное явление, которое позволяет нам как раз фотографии. Вот. И впоследствии, ну, как бы там некое время, музыка, да, она тоже добавляет какого-то эффекта. Сейчас я как бы в эту сторону двигаюсь все больше и больше. Но эта выставка, как бы она совершенно о другом, да, и в ней очень важна вот эта замкнутость и аутентичность того, что здесь есть только фотографии. То есть если как бы говорить о будущем, то, да, может быть, будут какие-то и перформансы, и инсталляции внутри выставок. Но этот проект, он как бы завершен и является достаточно самостоятельным. Да? То есть он не требует каких-либо внедрений или каких-то практик внутри. Это был последний вопрос? Спасибо вам, что вы к нам пришли сегодня. Благодарим.